Иногда кашель звучит в доме, как тихий метроном времени. Он прерывает утренний чай, утыкается в подушку ночью, заставляет человека прислушаться к себе так же, как прислушиваешься к старым часам. Вроде бы идут, но стрелки уже не точны. Я много лет наблюдаю, как люди относят кашель к чему-то бытовому. Простыл, подувало, передаст само. Но именно кашель чаще всего становится тем первым звонком, который предупреждает. Легкие живут тяжело, бронхи работают на пределе, а дыхательная система устала тянуть ежедневную нагрузку. И особенно это заметно после 50, когда тело уже не компенсирует ошибки молодости так легко, как раньше. Ведь до определенного возраста мы не замечаем, что дыхание — это не только воздух, но и тонус мышц, влажность слизистой, эластичность стенок бронхов, способность выводить слизь, реакция на стресс и даже качество сна. Я вспоминаю пациента, мужчину 62 года, который пришел ко мне с фразой, от которой у меня всегда холодеет внутри. «Доктор, да у меня всю жизнь такой кашель». Всю жизнь. Как будто это характер. Как будто бронхи обязаны хрипеть каждую осень и каждую весну. Но спросишь чуть глубже, и человек признается, что лет 5 кашель стал влажнее, утренний, будто что-то внутри не уходит, и после лесной прогулки он уже не чувствует легкости, которая была раньше. И вот здесь наступает самое важное. Кашель — это не болезнь, это язык. Это способ дыхательной системы разговаривать с нами, подсказывать, что внутри происходят изменения, которые требуют внимания. Иногда это воспаление, иногда слабость мышц, иногда вязкая слизь, иногда нарушение работы ресничек, а иногда спазм бронхов, который человек вообще не чувствует напрямую. Но кашель всегда что-то означает. В зрелом возрасте бронхиальное дерево становится более хрупким. Меньше влаги, меньше эластичности, больше микровоспалений, и даже легкий бронхит переносится не как раньше. И тут многие совершают одинаковую ошибку. Начинают подавлять кашель, стараясь убрать звук, а не причину. «Доктор, дайте что-то, чтобы не кашлять ночью». Слышу это постоянно. Но ведь кашель — это попытка организма освободиться. Если убрать его полностью, бронхи просто захлебнутся собственной слизью. Мы привыкли думать, что лечение — это набор таблеток. Но лечение слабых легких и длительного кашля — это прежде всего восстановление естественной физиологии дыхания, влажности, подвижности, способности бронхов работать как насос. Почему особенно важно говорить об этом сейчас? Потому что многие взрослые люди живут с хроническим напряжением дыхания и не замечают этого. Они считают нормальным, что приходится чаще прочищать горло. Они не связывают сон с бронхами, влажность воздуха с вязкостью мокроты, стресс со спазмом дыхательных путей. Они думают, что это все по мелочи. Но именно эти мелочи годами формируют слабые легкие, которые потом встречают любую простуду как тяжелое испытание. Врачам, честно говоря, тоже не всегда хватает времени объяснять, как устроена тонкая механика дыхания. Ведь она работает тихо, если все в порядке. А когда сбивается, ошибки накапливаются медленно, почти незаметно. И все же есть в этой теме одна особенность, о которой знают далеко не все. Даже среди врачей не принято подробно обсуждать один ключевой механизм, от которого зависит и сила кашля, и способность бронхов очищаться, и риск повторяющихся бронхитов. О нем я расскажу в конце нашего разговора, потому что к нему нужно подвести постепенно, шаг за шагом. И когда вы узнаете эту деталь, вы посмотрите на кашель и слабые легкие совсем иначе. Это не секретное средство и не чудо-таблетка. Это физиология, которую мы почему-то редко разбираем с пациентами, хотя она способна изменить течение болезни и буквально вернуть человеку легкое дыхание. Но прежде чем раскрыть этот главный момент, важно пройти путь последовательно, понять, что в зрелом возрасте ослабляет бронхи сильнее всего,
какие привычки незаметно ухудшают состояние легких и какие методы действительно помогают восстановить дыхание, а не замаскировать симптомы. И первый элемент, который стоит рассмотреть, связан с тем, как наши бронхи реагируют на повседневную жизнь, на воздух вокруг, на ритм дня и на то, что мы называем усталостью. Именно с этого и продолжим. Когда я говорил, что дыхание отражает наш ритм жизни, я имел в виду не абстрактную нагрузку, а очень конкретный процесс. Постепенно, год за годом, бронхи начинают работать с напряжением, которое мы даже не замечаем. Это похоже на старую дверь. Она все еще открывается, но делает это с усилием, чуть скрипя. И человек привыкает к этому скрипу, перестает слышать, хотя сам механизм изнашивается. Так же и с легкими. Мы привыкли считать, что усталость — это про мышцы ног или спины, но дыхательная система устает ничуть не меньше, особенно после 50. И именно эта скрытая усталость становится тем фоном, на котором любой бронхит протекает тяжелее, а кашель затягивается на недели. Во взрослой жизни бронхи сталкиваются с десятками микровоздействий, которые никто не замечает. Сухой воздух в квартире, отопление, нерегулярное проветривание, недостаток движения, редкие глубокие вдохи, напряженная работа, бессонные ночи. Каждое из этих воздействий по отдельности вроде бы ничего не решает, но вместе они забирают у дыхательной системы ее природную гибкость. В норме бронхи — это живые трубы, которые умеют сужаться, расширяться, продвигать слизь наверх миллиардами тихих движений. Но если человек долго живет в состоянии хронического напряжения, дыхание само становится поверхностным. Ребра движутся меньше, диафрагма поднимается выше, а бронхи замирают в узком режиме. Я часто задаю пациенту один простой вопрос. Когда вы в последний раз чувствовали, как легкие раскрываются полностью? И в ответ вижу растерянность. Мы дышим автоматически, но это и беда. Автоматизм стирает чувствительность. Люди перестают замечать, что дышат коротко, высоко, как будто экономят воздух. Им кажется, что так и должно быть. Но тело все помнит. И чем меньше движения в грудной клетке, тем больше застаивается слизь. Она густеет, прилипает, бронхи начинают очищаться медленнее. И вот тогда кашель становится постоянным спутником. Он не от вируса, не от простуды, он от усталости дыхательной системы. Однажды ко мне пришла женщина, 58 лет. Работала бухгалтером, мало двигалась, дома всегда было жарко, она любила тепло. Кашель преследовал ее особенно по утрам, будто легкие пытаются проснуться. Она жаловалась, что после любого бронхита восстановление затягивалось на месяцы. И когда мы начали разбирать ее обычный день, оказалось, что она почти никогда не делает глубоких вдохов. Просто потому, что это не требуется жизнью. Сидя за столом, человек начинает дышать узко. Годами, десятилетиями. Это незаметно, но именно так дыхательная система устает быстрее любого другого органа. Есть в физиологии важная вещь. Слизь в бронхах — это не враг. Она нужна, чтобы защищать легкие, увлажнять воздух, задерживать пыль, микробы. Проблема начинается, когда слизь становится слишком вязкой. А вязкой она становится именно тогда, когда мы мало двигаемся, когда воздух сухой, когда ночью мы дышим теплым пересушенным воздухом спальни, когда день проходит в сидячем положении. То, что кажется мелочами, на самом деле формирует состояние бронхиального дерева. Человеку с усталой дыхательной системой достаточно небольшой простуды, чтобы воспаление разгорелось сильнее и держалось дольше. И тогда он идет в аптеку и покупает таблетки, которые пересушивают слизистую еще сильнее, пытаясь убрать кашель любой ценой. Но эффект оказывается обратным. Кашель становится суше, глубже, режущим. Бронхи сужаются, мокрота не уходит, а воспаленная слизистая начинает реагировать на любой запах, холод, даже на эмоции. Так формируется порочный круг. Усталые легкие, вязкая мокрота, сухой кашель,
еще большее раздражение. Но самое поразительное в том, что эту незаметную усталость можно начать снимать буквально на следующий день. И человек чувствует разницу быстрее, чем ожидает. Не таблетками, не сильными средствами, а простым восстановлением естественной подвижности дыхания. Я часто прошу пациента сделать одно упражнение. Встать, положить руки на нижние ребра, медленно вдохнуть так, чтобы ребра разошлись, задержать воздух на секунду и мягко выдохнуть. Повторить это 10 раз. Не для тренировки, а чтобы вспомнить, как дышит тело. Через неделю таких напоминаний люди говорят, что кашля стало меньше, мокрота начала отходить мягче, утренний тяжелый звук стал тише. Не потому, что мы лечили бронхит. Мы вернули бронхам способность двигаться. Восстановление подвижности дыхания — это первый шаг, который меняет все остальное. Но чтобы понять, как глубоко это влияет на течение бронхита и хронического кашля, нужно рассмотреть еще один фактор, который почти всегда идет рядом с усталостью дыхательной системы, фактор, который делает слизь более липкой и мешает легким очищаться. Он будто работает тихо, изнутри, и часто именно он решает, будет ли кашель затяжным или пройдет быстро. И об этом дальше. Когда мы понимаем, что дыхательная система способна уставать, как и любая другая часть тела, становится очевидно, почему второй фактор так тесно связан с первым. Это сухость. Тихая, незаметная, почти бытовая. Она проникает в жизнь человека из-под воль. Горячие батареи, кондиционеры, редкое проветривание, привычка включать отопление чуть раньше, чем нужно, сон в теплой комнате, где воздух будто застывает. И вот что самое важное. Бронхи — это орган, который живет влагой. Без нее они теряют способность очищаться. Без нее реснички, которые выталкивают слизь наверх, перестают работать. Без нее мокрота превращается в густой клей. И кашель, пусть он будет хоть самым сильным, становится бессмысленным, потому что толкать внутри уже нечего. Все слеплось. Я часто вижу, как люди недооценивают роль влажности. Они могут купить дорогие лекарства, делать ингаляции, пить сиропы, но при этом спят в комнате с влажностью 18%. И в таких условиях любые бронхи будут воспаляться чаще. И самое интересное, человек может чувствовать себя абсолютно нормально. Ему даже кажется, что воздух свежий. Просто сухость не ощущается напрямую. Но тело это чувствует. Особенно слизистая. Она пересыхает ночью, а утром просыпается раздраженной и чувствительной. Это и вызывает тот самый утренний кашель, который многие списывают на хронический бронхит. Хотя истинная причина — пересушенные бронхи. Был у меня мужчина, 54 года. Курить бросил давно, но кашель остался. Он жил в частном доме, любил тепло, держал температуру зимой под 25 градусов. Жаловался, что по утрам из груди как будто отрывается что-то липкое, и пока не откашляется, говорить тяжело. Мы долго анализировали, и оказалось, что воздух в спальне ночью опускался по влажности до уровня пустыни сахара. Это не метафора. В квартире бывает суше, чем на улице в мороз. И что происходило? Слизистая пересыхала, и организм вынужден был производить более густую мокроту, чтобы хоть как-то защитить бронхи. Получался парадокс. Человек пытается согреть дом, чтобы не простудиться, а по факту создает идеальные условия для хронического воспаления. Сухость делает кашель жестким. Он становится громким, но неэффективным. Воздух выходит рывками, бронхи спазмируются, и чем больше человек кашляет, тем сильнее травмируется слизистая. Так формируется кашлевый круг. Сухость, густая мокрота, раздражение, кашель, еще большее раздражение. И здесь многие идут самым простым путем, покупают антикашлевые препараты. Но если подавить кашель, когда бронхи сухие, их можно забить окончательно. Это все равно, что выключить пожарную сигнализацию, когда в доме дым. Проблема ведь не в звуке, а в причине. Есть один простой тест.
Если вы ночью просыпаетесь пить воду, значит сухо. Если утром першит в горле, тоже сухо. Если в комнате стоит тепло, а окно не открывается неделями, это уже хроническая сухость. И ее последствия ощущаются не сразу. Но бронхи запоминают. Они начинают сужаться даже от легкого ветра, реагировать на запахи, на холодный воздух. Это не аллергия, это защитная реакция на пересушивание. И если в такие условия попадает вирус или бактерия, бронхит протекает тяжелее, кашель глубже, мокрота почти не отходит. Я видел, как меняется состояние людей, когда они начинают контролировать влажность хотя бы 2 недели. Не всегда нужен увлажнитель. Иногда достаточно открыть окно на 10 минут перед сном, убрать лишние обогреватели, поставить воду рядом с батареей. Но главное, человек вдруг замечает, что ночью он не кашляет, что утро начинается мягче, что дышать легче. И это не психологический эффект, это физиология. Реснички оживают, они начинают двигаться, мокрота становится жиже и выводится сама. Бронхи перестают быть залипшими. Помню женщину, которая говорила: «Доктор, я всю жизнь думала, что кашель — это болезнь, а оказалось, что это просто воздух». И в ее словах было больше истины, чем во многих лекциях. Потому что воздух — это половина здоровья легких. Мы можем пить лекарства, которые уменьшают вязкость мокроты, но если человек продолжает жить в сухой среде, бронхи не смогут восстановиться. Это как лить воду в песок и ждать, что он превратится в глину. И вот в этой точке становится ясно, что слабые легкие — это не просто состояние ткани, это условия, в которых она живет. И если эти условия неправильные, организм будет бороться каждую минуту. Он будет кашлять, спазмироваться, пытаться защищать себя. Но если дать легким правильную среду, они удивляют. Они способны восстанавливаться быстрее, чем мы думаем. Однако есть еще один важный элемент, который связан с сухостью напрямую, но проявляется иначе. Это не воздух, не влажность, не квартира. Это то, что происходит внутри самого организма. Фактор, который делает слизь более густой, даже если воздух в доме идеальный. Именно он объясняет, почему у некоторых людей бронхит цепляется раз за разом, даже когда они стараются. Этот фактор редко обсуждается, но он меняет правила игры. И о нем в следующей части. Когда мы говорим о сухости воздуха, о недостатке дыхательной подвижности, мы затрагиваем внешние факторы. Но есть еще один слой, гораздо более глубокий. То, что происходит внутри самого организма. Многие удивляются, когда я говорю, что густая мокрота — это не просто следствие простуды, а результат системных процессов, которые идут в теле каждый день. Это как река. Если течение замедлить, вода застаивается, ила становится больше, русло меняется. Так и в бронхах. Мокрота — не статичная жидкость, а живая среда, зависящая от обмена веществ, питания, гормонов, режима дня, количества воды в организме и даже уровня стресса. Представьте себе человека, который пьет мало воды. Это не обязательно конкретное решение. Он просто живет быстро. Кофе с утра, потом чай, потом перекус на бегу, а чистой воды почти нет. Для желудка это может пройти незаметно. Для почек тоже, если они еще крепкие. Но бронхи замечают сразу. Слизь — это 95% воды. И если в организме воды мало, организм начинает экономить ее, сгущая все секреты — слюну, слизь в носу, мокроту. Поэтому человек может чувствовать сухость во рту, но не связывать это с кашлем. А между тем бронхи в это время становятся вязкими, липкими, медленными. Реснички буквально вязнут в мокроте. Есть и другой внутренний фактор — пища. Многие взрослые привыкли есть плотно вечером. Белковая, жареная, тяжелая пища перед сном заставляет организм работать всю ночь как мельницу. Пищеварение запускает цепочку реакций, включая выброс гистамина, изменение кислотности, активацию блуждающего нерва. У некоторых людей это провоцирует ночной рефлюкс.
незаметный, тихий. Человек не чувствует изжоги, но микрокапли кислоты поднимаются выше и раздражают горло, гортань и вход в бронхи. Утром он просыпается с ощущением, что что-то стекло вниз, и многие называют это мокротой. Но на самом деле это защитная реакция слизистой на ночное раздражение. Такой человек может пытаться лечить кашель, хотя причина не в легких, а в работе желудка ночью. Я наблюдал десятки случаев, когда изменение вечернего рациона смягчало кашель сильнее, чем любые препараты. Один мужчина рассказал, что если он ужинает поздно, то ночью просыпается от того, что дыхание цепляется. Мы сделали маленький эксперимент. Легкий ужин до 7 вечера и стакан теплой воды перед сном. Через 5 дней он сказал фразу, которую я слышу снова и снова. «Доктор, я впервые за годы просыпаюсь без кашля». И это не чудо, это физиология. Когда нет рефлюкса, ткани не раздражаются, слизь не вырабатывается в избыточном количестве, бронхи отдыхают. Но есть еще один внутренний механизм, самый коварный и самый недооцененный. Это воспаление низкой интенсивности. Оно не вызывает температуры, не дает слабости, не похоже на болезнь. Но оно словно фон, который тлеет месяцами. Организм живет в состоянии легкой готовности, а это меняет все. Слизистая становится более чувствительной, выделение мокроты усиливается, бронхи включаются на любое раздражение. У людей после 50 такое воспаление встречается часто из-за лишнего веса, малоподвижности, нарушения сна, хронических болезней суставов, диабета, проблем с кишечником. И если оно есть, то кашель всегда будет тяжелее, бронхит дольше, воспаление глубже. Одна женщина рассказывала, что любой сквозняк вызывает у нее кашель. Она считала, что у нее слабые легкие от природы. Но когда мы провели анализы, оказалось, что у нее выраженный воспалительный фон, тот самый тихий огонь. Мы занялись его снижением, нормализовали сон, уменьшили вечернюю нагрузку на желудок, добавили легкие прогулки, увеличили воду, мягко скорректировали питание. И спустя месяц она сказала: «Доктор, я впервые чувствую, что могу вдохнуть без напряжения». Ее бронхи не стали новыми, просто внутренний огонь угас. И еще один фактор, о котором редко говорят — стресс. Мы привыкли думать, что стресс — это про голову. Но дыхательная система связана с эмоциями глубже, чем любой другой орган. Стоит вспомнить, как меняется дыхание при тревоге. Оно становится поверхностным, частым, неровным. В этот момент бронхи сужаются, кровь перераспределяется, слизистая становится более реактивной. Если стресс хронический, дыхание тоже становится хронически неправильным. И человек может даже не замечать, что живет на верхушке легких, словно не доверяя себе сделать глубокий вдох. И теперь становится очевидным: мокрота сгущается не только из-за сухого воздуха или плохого дыхания. Она сгущается из-за того, как живет весь организм. И если не учитывать эти внутренние процессы, любое лечение бронхита будет поверхностным. Можно пить сиропы, можно делать ингаляции, но если тело живет в напряжении, слизь не станет жидкой. Но есть хорошая новость. Внутренние процессы можно переломить. Достаточно маленьких изменений, чтобы мозг дал бронхам команду расслабиться, а слизистая восстановила влажность. И именно это позволяет человеку после 50 лет почувствовать, что его легкие могут работать мягче, чище, свободнее. Однако существует еще один элемент, более механический, более физический, но не менее важный. Он связан с тем, как слизь двигается внутри бронхов. Это то, что многие не ощущают, но именно оно определяет, будет ли кашель очищающим или пустым, будет ли бронхит затяжным или пройдет легко. И вот этот механизм — один из самых недооцененных даже среди врачей. Именно к нему мы подойдем дальше. Когда человек говорит: «У меня тяжелый кашель, мокрота не отходит», он обычно представляет себе, что внутри все стоит неподвижно, щелкает, как будто внутри все стоит неподвижно, щелкает.
как будто внутри все стоит неподвижно, щелкает, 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 как будто внутри все стоит будто вода в стакане. Но бронхи устроены совершенно иначе. Они – живой механизм. И этот механизм работает круглые сутки, даже когда мы спим. Его задача – продвигать слизь вверх, к выходу. И делает он это не силой, как насос в техническом смысле, а сложной комбинацией движений, которую мы не ощущаем.
Слизистая бронхов покрыта миллионами микроскопических ресничек. Это та самая транспортная лента, о которой иногда говорят в учебниках, но почти никогда не объясняют пациентам. Эти реснички двигаются синхронно, создавая волнообразные движения, которые продвигают слизь вверх. Это похоже на поля травы под ветром, волна идет, а каждая травинка двигается сама по себе. Но вот в чем проблема. Этот механизм невероятно чувствителен. Стоит ему замедлиться, и слизь перестает подниматься. Она становится тяжелой, как будто лежит внутри. И тогда даже сильный кашель не может ее поднять. Люди думают, может, я плохо откашливаюсь? Но проблема не в силе кашля. Проблема в том, что транспорт внутрь не работает. И это один из самых недооцененных факторов в лечении бронхита. Почему этот насос, реснички, останавливается? Причины зачастую просты. Сухой воздух, густая мокрота, ночное дыхание ртом, хронический стресс, обычные вирусы, недостаток движения днем, недосып, даже лекарства, которые сушат слизистую. Механизм ломается не резко, он засыпает. И первый признак этого — тот самый неприятный звук внутри, когда человек чувствует, что что-то есть, но откашлять не может. Он пытается сильнее, кашляет до красноты лица, но результата нет. Потому что кашель — это выходная сила, а реснички — внутренняя работа. И если ее нет, кашель бьет в пустоту. Я наблюдал это у спортсмена, 52-летнего мужчины, который пришел ко мне после тяжелого бронхита. Он говорил, что дыхание будто глухое. Кашель есть, а движения внутри нет. Мы сделали тесты. Все чисто, воспаление уходит, но человек чувствует себя плохо. И когда я спросил его про режим сна, оказалось, что он спит по 4-5 часов и постоянно дышит ртом ночью. Что происходит в таких условиях? Реснички пересыхают и останавливаются. И пока они не заработают снова, кашель будет пустым. Ему казалось, что он не до конца вылечился, хотя на самом деле ему нужно было восстановить работу бронхиального насоса. И вот здесь происходит самое интересное. Этот механизм можно включить. Причем мягко, постепенно, без лекарственных нагрузок. Это не волшебство, это физиология. Когда человек делает несколько глубоких, спокойных вдохов в день, когда он увлажняет воздух, когда он пьет воду регулярно, когда снижает вечернюю нагрузку на организм, реснички начинают оживать. Их движение зависит от влажности, температуры и правильного дыхательного ритма. Удивительно, но легкие любят перемены положений тела. Когда человек идет пешком, ребра двигаются, диафрагма работает, создается мягкая вибрация, и реснички двигаются активнее. Поэтому утренние прогулки, пусть даже 10-15 минут, помогают легче откашлять мокроту. Не потому, что сильный кашель возникает, а потому, что влажность и движение возвращают ресничкам способность работать. Но есть и еще один маленький секрет, который я часто использую в практике, особенно у пациентов старше 55 лет. Это мягкая вибрация грудной клетки. Не сильные похлопывания, как многие делают неправильно, а тихая, легкая вибрация на выдохе. Человек кладет ладонь на нижние ребра, выдыхает и слегка вибрирует пальцами. Эта техника помогает подтолкнуть мокроту, когда реснички только начинают оживать. Буквально через пару дней люди говорят: «Доктор, я впервые почувствовал, что внутри что-то движется». И вот это движение — ключевой признак того, что бронхиальный насос заработал. Ведь слабые легкие — это не всегда слабость ткани. Чаще — слабость механики. Слизь не движется, потому что механизм не включен. А если включить, происходит то, что многие называют чудом. Кашель становится продуктивным, бронхит проходит быстрее, дыхание становится свободнее. И человек впервые за долгое время понимает, что выздоравливает на самом деле, а не просто пережидает симптомы. И когда мы все это учитываем — подвижность дыхания, влажность среды, внутренние процессы, работу ресничек —
Становится понятно, почему лечение кашля и бронхита у взрослых после 50 так часто дает слабый эффект. Потому что лечат отдельные фрагменты, а механизм целый. Он работает как система. И если не восстановить ее полностью, результат будет временным. Но впереди есть еще один важный элемент, связанный уже не с бронхами, а с тем, как сам человек ощущает дыхание. Это то, что определяет, будет ли восстановление быстрым или затянется на месяцы. И этот элемент делает легкие либо пористыми и слабыми, либо крепкими и способными справляться с воспалениями. Многие считают, что это невозможно изменить в зрелом возрасте, но опыт показывает обратное. Об этом дальше. Когда мы говорим о легких, большинство людей представляет их как два мешка, которые просто наполняются воздухом. Но дыхание — это гораздо тоньше. В зрелом возрасте именно способность чувствовать дыхание определяет, будут ли бронхи справляться с нагрузками или постепенно сдавать позиции. Это ощущение редко обсуждают, и почти никто не объясняет пациентам, что чувствительность дыхания — навык, и что его можно развить. Более того, он восстанавливает легкие глубже, чем любой сироп. Есть люди, которые замечают свое дыхание только тогда, когда оно пропадает, когда они задыхаются, когда кашель не дает вдохнуть, когда ощущают тяжесть в груди. Но в остальные моменты дыхание для них — что-то невидимое. И такое отношение понятно. Раз все работает, зачем задумываться? Но именно это и формирует слабость легких. Когда человек не чувствует дыхания, он перестает замечать его сужение. Он не замечает, что вдох становится короче, что грудная клетка двигается меньше, что воздух проходит уже, чем раньше. Он адаптируется. А адаптация — главный враг профилактики. Я видел это у мужчины 60 лет. Ему казалось, что все в порядке. Он не курил, занимался садом, ходил пешком. Но когда мы сделали простой тест, попросил его медленно вдохнуть и также медленно выдохнуть, стало ясно, что он дышит только верхушкой легких. Нижняя часть грудной клетки вообще не участвовала. Он удивился. «Доктор, я даже не знал». И это типичная ситуация. Люди живут на половине легочных возможностей, а другая половина простаивает без движения. И год за годом эта неподвижность превращается в чувствительность к холоду, склонность к бронхитам и длительный кашель. Почему это так важно? Потому что нижние отделы легких самые уязвимые. Именно там чаще возникает застой воздуха. Именно там мокрота задерживается дольше. Именно там воспаление развивается быстрее. Если человек дышит поверхностно, эти отделы буквально выключены из работы, и организм постепенно привыкает. Он перестает включать диафрагму, он экономит дыхание. А когда наступает болезнь, легкие встречают ее не во всеоружии, а ослабленными, неподготовленными. Но чувствительность дыхания — навык, который можно вернуть в любом возрасте. И это один из тех случаев, когда восстановление начинается сразу. Не через месяц, не через неделю, иногда через пару минут. Я часто прошу пациентов сделать одно упражнение, которое кажется детским, но работает удивительно глубоко. Я говорю: положите одну руку на грудь, другую на живот. Сделайте вдох так, чтобы сначала поднялась нижняя рука, живот, а грудь осталась почти неподвижной. Потом наоборот, вдох в грудь. И человек вдруг обнаруживает, что ему трудно. Он начинает путаться. Он думает: как такое может быть? Но именно в этот момент он впервые за многие годы реально чувствует, как воздух проходит внутри. Это пробуждение дыхания меняет все. Человек начинает понимать, что вдох может быть длинным и мягким, а может быть коротким и резаным, что грудная клетка может двигаться широко или узко, что есть разница между дыханием в покое и дыханием под напряжением. И самое важное, он начинает замечать, когда бронхи сужаются. Это как вернуть слух человеку, который долго жил в тишине. Одной женщине я дал простое задание — 3 раза в день делать по 5 глубоких, спокойных вдохов,
наблюдая за движением ребер. Через неделю она сказала: «Доктор, когда я начинаю заболевать, я сразу чувствую, что вдох стал другим. Я раньше этого не замечала. Это и есть навык, который предотвращает тяжелые бронхиты. Человек научается ловить момент, когда организм только начинает зажиматься, и реагирует вовремя. Пьет воду, проветривает комнату, делает пару медленных дыхательных циклов. И болезнь не разворачивается в полную силу. Есть еще один любопытный момент. Люди, которые чувствуют дыхание, дышат медленнее. Это не тренировка, это автоматическая реакция. А медленное дыхание снижает спазм бронхов. Вы можете заметить это прямо сейчас. Если сделать 5 медленных выдохов, грудь становится мягче, а воздух проходит свободнее. Это не внушение, это работа блуждающего нерва. Он расслабляет мышцы бронхов. И чем чаще человек дает себе такие короткие паузы, тем меньше его дыхательная система реагирует на раздражители. И когда мы соединяем чувствительность дыхания с влажностью, с подвижностью, с внутренним состоянием организма, легкие начинают работать почти идеально. Они очищаются быстрее, болеют реже, восстанавливаются глубже. И человек, которому раньше казалось, что кашель — его особенность на всю жизнь, вдруг понимает, что может дышать так, как не дышал десятилетиями. Но у этой всей истории есть один финальный, скрытый элемент. Тот самый, который я упоминал в самом начале. Элемент, о котором редко говорят даже врачи. Он не про воздух, не про упражнения, не про воду или питание. Он про один физиологический принцип, без понимания которого невозможно полностью восстановить дыхательную систему. И именно его мы разберем в заключительной части. И там будет объяснение того главного механизма, который объединяет все предыдущие шаги в единую систему. Когда мы постепенно складываем все элементы — сухость, усталость дыхательной системы, внутренние процессы, работу ресничек, чувствительность к вдоху — возникает ощущение, что мы уже понимаем физиологию легких целиком. Но есть один момент, который определяет, заработают ли все эти механизмы вместе. Это дыхательный ритм. Не частота дыхания, не глубина, не сила, именно ритм. Это тот невидимый метроном, который управляет состоянием бронхов гораздо сильнее, чем привычно считать. И именно о ритме я говорил в самом начале. О том самом механизме, о котором редко рассказывают даже врачи, хотя он влияет на течение бронхита, силу кашля и способность бронхов очищаться куда глубже, чем многие лекарства. Ритм дыхания — это то, как вдох и выдох соединяются между собой, насколько ровно они сменяют друг друга, как долго тело остается в фазе выдоха. И именно выдох, а не вдох, определяет, насколько раскрыты или сужены бронхи. Казалось бы, мелочь. Но у зрелого человека выдох часто становится коротким, резким, неосознанным. Он обрывается в середине на фоне стресса, усталости, волнения. В этот момент бронхи получают сигнал к сужению. И чем чаще человек живет в таком режиме, тем стабильнее закрепляется спазм. Это не тот острый спазм, который слышно или чувствуется. Это тонкая постоянная сжатость. Она незаметна в покое, но проявляется при болезни. Мокрота перестает подниматься, кашель становится сухим и пустым, бронхит затягивается, но самое любопытное — этот ритм можно изменить. И изменения дают удивительный эффект. Бронхи буквально расправляются. Многим пациентам я объяснял так. Ваши легкие — музыкальный инструмент. И если играть на нем рвано, звук будет хриплым. Но стоит выровнять ритм, дыхание становится мягким и глубоким. И это сравнение они запоминают. Потому что действительно ритм дыхания — это то, что объединяет работу ресничек, тонус бронхов, скорость восстановления слизистой и способность мокроты двигаться. Я часто прошу человека сделать простую вещь — удлинить выдох. Не за счет силы, не через напряжение, а мягко, как будто воздух сам выходит. 2 секунды вдох, 3 секунды выдох.
или 3 на 4. Важно не считать, а ловить ощущения. И уже через пару минут человек замечает, что грудная клетка стала податливее, воздух проходит глубже, а кашель, если он есть, становится влажнее, продуктивнее. Это включается блуждающий нерв. Он словно дает бронхам команду «расслабься». А расслабление — это не только отсутствие спазма. Это восстановление циркуляции, улучшение движения ресничек, повышение влажности слизистой. И вот здесь раскрывается главный секрет, о котором я говорил с самого начала. Мы привыкли считать, что главное — вдох, что чем больше воздуха мы втянем, тем лучше. Но для дыхательной системы куда важнее выдох, потому что именно он регулирует просвет бронхов. Именно он определяет, как свободно воздух войдет в следующем вдохе. Именно он запускает механизмы очищения. И именно он восстанавливает баланс между симпатической и парасимпатической системами, двумя силами, которые управляют дыханием. Почему так редко об этом говорят? Потому что медицина долгое время была сосредоточена на анатомии и лекарствах. Мы изучали, какие клетки участвуют в воспалении, какие препараты уменьшают вязкость мокроты, какие антибиотики убивают бактерии. Но ритм дыхания — это область физиологии, которая требует времени, объяснений, наблюдения. А времени в обычном приеме у врача обычно нет. И люди живут, не зная, что их же собственное дыхание может быть инструментом лечения. Я помню женщину 63 года, у которой кашель держался больше года. Она принимала препараты, делала ингаляции, увлажняла воздух, все правильно. Но все равно чувствовала стеснение в груди, как будто бронхи не хотят открываться. Я попросил ее делать по 5 минут мягкого удлиненного выдоха каждый день. Через неделю она сказала: «Доктор, я вдруг почувствовала, что воздух входит в меня глубже, чем раньше». И это был момент, когда работа ресничек восстановилась. Мокрота стала подниматься, дыхание очищаться. И она впервые за долгие месяцы смогла вдохнуть без сухого щекочущего остатка где-то внизу. Этот секрет — не техника, не упражнение. Это принцип. Легкие лечатся через ритм. И если его восстановить, все остальные рекомендации — влажность, движение, вода, сон, подвижность грудной клетки — начинают работать в разы сильнее. Именно поэтому люди после 50, которые уделяют хотя бы несколько минут в день правильному ритму дыхания, болеют легче, восстанавливаются быстрее, а кашель проходит не на недели, а на дни. И когда мы подходим к завершению всей этой темы, становится ясно: слабые легкие — это не судьба, не возраст, не приговор. Это система, которая ждет, когда ее вернут в гармонию. Ей нужно всего несколько условий: немного движения, влажный воздух, достаточная вода, спокойный вечер, мягкий ритм дыхания. Легкие благодарны. Они отвечают быстро. Они умеют восстанавливаться даже после долгих лет напряжения. И если вы чувствуете, что кашель стал спутником, что бронхиты переносятся тяжелее, что дыхание стало уже, знайте, это обратимо. Стоит только дать телу шанс. Мы слишком часто торопимся лечить симптомы, забывая, что дыхание — это одна из самых живых систем нашего организма. Она слышит нас. Она откликается. Она ждет, что мы перестанем бороться с ней и начнем помогать. Пусть же именно это понимание станет тем поворотным моментом, который изменит ваше отношение к кашлю, бронхиту и своим легким. Пусть дыхание снова станет широким, мягким, свободным. И если этот разговор оказался полезным, поддержите его. Делитесь им. Возможно, для кого-то эти знания станут той самой точкой опоры, которой не хватало годами, а вы подарите ему возможность вдохнуть полной грудью,